Давайте сегодня глянем, что стучит, гремит, на пороге стоит. Крещенские гадания самые правдивые. Записывайтесь ко мне по WhatsApp. Все в описании под видео. На личные гадания. Что стучит, гремит, на пороге стоит. Ваша победа. Что-то выстрелит очень быстро. К чему вы так долго шли, оно прямо вот попрет тут со страшной силой. Девятка кубков. Будете отмечать свою победу, будете радоваться, получать наконец-то то, что те деньги, тот результат, который как бы застрял и который не сильно вас радовал, наконец-то придет, понимаете? Здесь какой-то королевой мечей вы закончите отношения, которые вас сильно напрягало. Здесь вы терпели, не знали, что с ней сделать. Ну, она вас, короче, достала. Семья вас будет радовать, десятка кубков, дети вас будут радовать. Императрица тут у вас в прямом положении. Это когда такие, знаете, приятные заботы, хлопоты, провождение времени с семьей, с детьми. У кого-то, может быть, поездка будет очень приятная. По звезде будет очень много ярких эмоций, наполненность какая-то, вдохновение будет. Может быть, в это время произойдет, знаете, такое некое озарение для вас. Вот когда в дороге ты там, я часто записываю какие-то фишки, мне приходят интересные всякие штуки. Может быть, это про это. Вообще карта звезда — это добрые перемены, это всегда озарение, творение, успешная самореализация женщины, жизнелюбие, когда ты уверена в своих силах. Императрица и звезда — это женщина просто непобедимая. Еще шестерка жезлов. Тут, понимаете, вы на коне. Это ваше время, ваше самое успешное время, когда ты очень успешно можешь самореализоваться. И здесь карты говорят, что ты еще являешься неким примером. Да, вот ты ведешь, здесь может быть успешная карьера наставника, коуча, учителя, преподавателя. В то же время это стабильный успех, успех, к которому вы очень долго шли. И наконец-то здесь по двойке кубков в прямом положении вы получаете признание своего успеха и, соответственно, монетизацию. Кто-то по дураку вообще вот что-то новое. Дурак — это что-то новое, что ты внедрила и даже как бы не сделал на этом акцент. Ну, как сделала и сделала, да, даже не ожидала. Оно вот так вот очень круто выстреливает. Если это касаемо бизнеса, там, каких-то ваших проектов, на которые вы даже не делали серьезный акцент, серьезные ставки, оно внезапно вообще начинает выстреливать, как бы ни с того, ни с сего. Ты уже там забыла, что ты когда-то что-то сделала, или вложила, или как-то там поучаствовала, может быть, даже косвенно в этом. И оно, понимаете, как вспышка, и сработало очень четко. Поэтому здесь стабильный успех на длительное время. Я вас поздравляю, карты очень хорошие. Так что вот это и стучит, гремит, на пороге стоит для вас, мои любимые.